себя. Я гляжу в пустоту, не видеть тебя. Пробую встать, не падая в бездну, пытаясь понять, что не все бесполезно. Проходя мимо книг, что оставили след, рекомендуя их мне спустя столько лет. Перевернут мир, и тысячи слов звучат от тебя из далеких лишь снов. Обещаю, что я найду вновь тебя, пересеку я всю тьму и выйду на свет. Скажу извини, всей болью скорбя, а ты улыбнешься и скажешь привет. Проверяю ВК, читаю те строчки, что писал я вчера. Весь этот бред я вновь удаляю, смысла в нем нет, но я тебе надзираю, повторяя эту мысль, текст изменив. Но какой в этом смысл, меня не простив? Ушла ты тогда, не прочитав, прости. 7 лет назад ты навсегда не в сети. Обещаю, что я найду вновь тебя, пересеку я всю тьму и выйду на свет. Скажу извини, всей болью скорбя, а ты улыбнешься и скажешь привет. Вот такой вот трек у нас получился, когда у Дани просто депресняк жесткий, а у меня неполадки в личной жизни. С вами ДМС Нео и мистер Д. Даня Дэн, да.